Утреннее солнце пробивается сквозь большие окна. Арматура лопнула в этом месте. И даже разорвался карман. Здесь стоял полиспаст. Я когда карман вырезал этот, как мы там сделали, для того, чтобы карабины можно было быстро продеть, удобно было протягивать. Подумал, что надо будет обратить внимание на этот узел, и не обратил. Арматура сломалась. Но так как это карман, не люверсы, арматура уйдет друг за друга, перекроют друг друга, и тогда можно даже будет поставить там петлю и немножко ее нагрузить. Наши полиспасты, которые мы вчера пытались тянуть баннер. Ого! Уху! Хо-хо! Срочно вычерпывать воду. Быстро же здесь бассейн образовался. Баннер волнуется. Появилась складка из-за того, что баннер не может уйти. Карабин не проходит. Я вчера пытался разрезать, но сел аккумулятор, меня баннер поднимает. Это пипец, ребята. Воспользуюсь очередной раз паяльником. Нужно нарезать много-много коротышей, чтобы баннер прихватывать удобнее, когда он заплавлен. Делаем такие петли для полиспастов, чтобы арматуру тянуть не через карабин, а через петли. Вчера это было незрелым опытом, можно так сказать. Андрюха сейчас пойдет делать метки через 40 сантиметров где-то, а я буду их пробивать, за арматурой буду делать отверстия, чтобы потом можно было вставить репшнур и навязать таких вот коротких хвостов, чтобы можно было стоя подтягивать. И когда мы натянем за этот карман, который идет дальше, мы натянем, у нас вот этот карман, который идет ближе сюда, он должен лечь. И тогда мы его уже будем подтягивать за арматуру, вязать. Вот. Концепция такова. Идеальный инструмент для пробивания точек. Давай я тебя привяжу, пристопорю. Пришлось баннер распускать, полиспасты, арматура вылетела. Вот, сейчас будем заново натягивать. В общем, ветер сильный, порывами бывает, поднимает его. Давай. Вот он как приходит. Мерили так, чтобы здесь он ушел на пару сантиметров за край. Вот как здесь. Шнуруем. Ставим штыхи. Давай. Ставься. Есть. Расслабляем наши полиспасты. Сейчас будем поднимать баннер с пятером. Мы разложили его. Димки полдня. Пробуем поднимать этот баннер.
Мы давай с тобой где вот эти большие куски станем, а ребята сзади, потому что тут больше баннера. Сейчас всем станет жарко, ребята. Все, кому было холодно. Это китайский Новый год. Удав поднимается в небо через крышу. Или попробуй действительно одним концом, вот как он идет сейчас, да, просто его попробуй прям положить на эту лестницу. Так, вот как ты ее поставил. Мы не готовились к этому подъему таким способом, поэтому придумываем все на ходу. Раз, два. Пошел, пошел, фикси, я держу. Лестницу еще раз попробуем также прогнать с поворотом. По лестнице, так же. Она прям очень здесь, на салазках. Давай, давай, давай. Сейчас оттащу. Ну что, я подтаскиваю? Внизу поставили Protraction, решили не городить полиспаст, сделали такой мини-полиспаст. И здесь у нас стоит Жумар и пиццелевый блок, пиццелевый карабин с блоком. Все, поехали, поехали по чуть-чуть. Он на блоке фиксируется, поэтому мы не боимся, можем отдыхать, отпускать его. Тут должен стоять самый сильный, самый высокий человек в мире, который будет поднимать руками и закидывать его на крышу. Бах, дай мне Жумар, пожалуйста. Сейчас, я наверх. Стоп, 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 стоп. Баннер, чтобы не поцарапать, пацаны. Ну, боюсь, сейчас поцарапаем сильно. Что там, зафиксировали? Давайте, ребята. Два, три. Раз, два, три. Опа! Раз, два, три. Есть. Два, три. Раз, два, три. Баннер подняли. Порешали технические вопросы. Завтра воскресенье. Завтра мы работаем. Работаем обратно. Андрюх, может, в караоке?